В общем, причина стука двигателя 1.5 HDI на Peugeot 5008. Ну, одна из причин. Равномерный такой звук, стукающий со стороны цепки. Все-таки правильно оказалась цепочка. Оп. Видно, не видно. Видно. В общем, справа нова, слева стара потянута. Стара потянулась практически на длину целого звена. А из-за этого натяжитель уже не справлялся со своей работой. Вот этот натяжитель, удалось найти в интернете, должен, когда все нормально, должен стоять практически так вот, чуть-чуть вышивший. Максимально вылет натяжителя, то есть растягивание цепки, 6,5 мм вот этого металлического пространства, то есть вылет натяжителя. Тут на этом двигателе у нас звук, стук со стороны цепки. А прикол в чем? Прикол в том, что натяжитель уже полностью вылез. И вот этими усиками уже зацепился, чтобы просто не разобраться во время движения. И уже цепку не натягивал. И цепка жила своей жизнью. При этом всем, никаких ошибок у нас не было. Ничего, двигатель работал равномерно. Расход нормальный, динамика у машини нормальна. А стук був, який мішав хазяїну спокійно спать. Только что устанавливал новый натяжитель и новую цепку. Сейчас дальше сниму видео про то, как устанавливать по меткам. Так вот этот новый натяжитель на новой цепке стоял примерно вот так, где-то в районе миллиметра, 1,5 миллиметра. То есть более чем. В мануале единственное, что нашлось, смог найти в интернете, 6,5 мм вылет. Это уже замена цепки натяжителя. Вот это пробег 90 тысяч. И кто знает, чем бы это все закончилось, если бы вовремя не кинулось решать проблему стука. Выставление меток распредвалов. Цепочка, когда приходит новая, на ней есть два вот таких, ну, может это будет разным цветом покрашения, звена. Ну, на старой цепочке, если видно, они беленькие такие. Получается 8 звен, включая покрашение. Новая цепочка, когда приходит, на ней есть меточки. Если видно, видно. И вот эти меточки должны попасть на вот эти стрелочки, які у нас нанесені на розпредвалах з обох сторон. Ось випускний розпредвал. Сейчас, секундочку. Ось стрелочка. И выпускный розпредвал, стрелочка. И так само с этой стороны. Стрелочка четко на покрашенном звене. И тут стрелочка четко на покрашенном звене. И после этого вставляем натяжитель. И у нас идет с такой предохранительной скобой. Вставляем, скручиваем, вытягиваем скобу и проверяем натяг цепочкой. Вот, установив новый натяжитель. Повторюсь, мотор 1.5 HDI. Peugeot Citroën, в данном случае Peugeot 5008. Скоба с натяжителя снята, цепочка новая. И вот такой у нас. Сейчас, секундочку. Такой у нас зазор, то есть минимальный.
А на старой цепке, на старом натяжителе у нас був зазор 14,5 мм. Этого более чем достаточно для стука с-под крышкой. Все, собираем дальше. Ну и еще один важный момент при замене цепкой ГРМ, а точнее цепкой распредвалов двигателя 1.5 HDI. В том, что когда выставлять меточки, а меточки у нас находятся вот сюда стрелочка, напротив золотого звена, и тут так само стрелочка напротив золотого звена. Обязательно надо выставлять метки на перевернутой крышке со стороны глухой части натяжителя. Потому что если вы ставите сверху, натяжитель когда отщелкнется, а мы его в любом случае отщелкнем, он выдвинется, натянет и собьются метки. И потом при прокручивании у нас уже не будет совпадать меточки. А так, ну, возможно, этот нюанс и есть в интернете. Ну, скажем так, до цього я прийшов тільки що сам. І хорошо, що трижды перепровірив. Так, сборку двигателя закончили. Замінили ГРМ, і цепочку, і натяжитель. Двигатель 1.5 HDI. Будемо пробувати запускати. Прокачуй. І ще разочок. Це, наверное, снять. Щоб лучше було. Давай, запускай. І стук ушов. Все, ништяк.